В Україні з'явився новий вид мошенничества. Іспользує ставшися на окупірованій території бланки і печаті українських судов. переступники поділивають їх рішення і відбирають імущество уже на подконтрольно Україні території. Люди сьогодні не знають, що робити. Так, більше того, юристи не знають, що робити з цим. І на основі цих рішень вас запросто можуть вибросити з квартири або літати вашу долю в бізнесі. Работает. Это новая схема рейдерства. Разбирались наши журналисты. Добрый день. Добрый. Мы представители исполнительной службы. Согласно решению Калининского района суда города Горловки, ваше право собственности на квартиру аннулировано. Просьба немедленно сдать ключи и освободить квартиру. Пожалуйста, сдайте ключи и освободите квартиру. Вот так вот используя поддельное решение суда, купленное за тысячу долларов на территории ДНР, но с украинскими печатями, можно запросто отобрать у человека квартиру, машину и даже бизнес. С первого дня захвата городов Донбасса все там вышло из-под контроля власти. В этой мутной воді одні разворачивали борьбу за вымышленную республіку, а другие искали способ на этом заработать. І нашли. інструментом в их руках стала судебная система. Пов'язано це як із майновими різними спорами відносно фінансових установ до фізичних осіб, так і між суб'єктами господарювання. Українські суди, но на непадконтрольне Україні території стали атлічним інструментом прийняття любых рішень в пользу того, хто за эти рішення платить. Судді, які там на окупованій території виносять рішення, вони взагалі там можна сказати відчувають себе э, вершителями долей. Тому там вся влада в цих судах. Как горячие пирожки с первых дней захвата городов появлялись решения по отчуждению имущества по всей территории Украины. Ведь так за это судьям предбачено криминальную ответственность за статью 375 Криминального кодекса Украины. Это до 5 лет увязнения. Это Ялтинский хладокомбинат, крымское предприятие, совладельцем которого является американская компания. Вернее, являлась. А собственники изменились или нет? Какой-то американец был, да? уже не американец. Другой американец. Не, не, не. Летом 2015 го на предприятии появился человек с документами, подтверждающими, что теперь он является владельцем комбината. Худовиченко стал собственником предприятия на основании решения... Значит, Советского районного суда, города Макеевки, Донецкой области Украины. Значит, и это решение было принято значит, еще 8 января 2014 года. Но оказалось, что такого решения суда и быть не могло, потому как гражданину Довиченко умер еще в 2010-м. А данное решение суда было явной подделкой. Застряпаний заднім числом в окупіроване, макіївки. Усі печатки, штампи, абсолютно уся документація, навіть бланки, фірмені бланки, всі вони залишилися на території окупованій. Відтак ними можуть заволодівати не тільки державні органи влади, в тому числі їхні нинішні державні органи влади, а й взагалі приватні особи. Ну несмотря на то, що судебне рішення було підділкою, з'явившися з ним на підприємстві громадянин ПІ. Петров так и стал владельцем комбината. Печень дурака там. Типа, а Петров-то он такая же жертва. оперистов мошенников, в сегодняшний день, насколько мне известно, так э, остается этот, этот Петров. Для Крыма после оккупации России такой сценарий отжима бизнеса, основанный на поддельных решениях судов, совсем не новинка, а вполне обыденное явление. Готовятся липовые решения судов, которые вот сейчас находятся на территории там, так называемых ДНР или ЛНР, и на основании этих любых решений уже получаются уже крымские вполне законные решения. Но если в оккупированном Крыму это стало инструментом борьбы с украинскими собственниками, то на нашей территории с помощью мутных решений судов пытаются отобрать имущество даже у государства. Решение Донецкого суду, на которое вы ссылаетесь, которое скасовано принято в день, когда был Донецк. Речь идет о споре прав собственности на предприятие «Славянская Лия», расположенное в городе Славянск. Этот комбинат является залоговым имуществом по кредитному договору между Ащадбанком и агропромышленной группой «Лауфер». Мы сейчас находимся в стадии споров и спорим все о том, что происходит. Лауфер, владельцем которого является экс-регионал и хлебный спонсор семьи Александр Лещинский, один из самых проблемных заемщиков украинских банков. Размер долга составляет не 500 миллионов, о которых говорил представитель группы Лауфер, а в настоящий момент уже превышает 2 миллиарда гривен. Кстати, в середине 2000-х на одном из предприятий Лауфера работал сам президент ДНР Александр Захарченко благодарность этому человеку. Но не отдавая долги банкам, Лауфер также пытается не отдавать залоговое имущество. Иначе как объяснить появление двух довольно странных судебных решений, очень похожих на решение по Ялтинскому хладокомбинату? Это решение Донецкого суда вынесено 25 мая 2014 года, согласно которому ипотечный договор на данное предприятие признается недействительным. А значит, банк не имеет права отобрать его у компании за долги. Представители Лауфера считают, что это решение правомерно. Поэтому иску и по этому решению суда отменен договор ипотеки. Но в то же время они не могут объяснить, как в захваченном уже боевиками Донецьке суд мог проводить подобное заседание. Рішення Донецького суду Київського району міста Донецьк датоване 26 травня 2014 року. Це в той день, коли Донецьк був захоплений сепаратистами і був отриманий доступ до печаток суду. А вот второе решение суда, вынесенное уже Хустским судом Закарпатской области, которое также отменяет право собственности Государственного банка на данное предприятие, опять в пользу Лауфера. Мы сильны. Мы готовы бороться дальше. Это решение опроверг сам суд, заявив, что ничего не выносил. А под этим номером проходит вообще дело об алиментах. Рішення суду від 25 листопада 2015 року по даній справі не виносилось. Під цим номером впровадження знаходиться цивільна справа про збільшення розміру аліментів. Кто прав в споре государственного банка и частной компании, уже решил Верховный суд. Верховный суд Украины своим решением вызнал право властности за счет банка. Но несмотря на это, каждый из нас находится в группе риска. Ведь заинтересовавшись вашим имуществом, за небольшую плату в так называемой ДНР можно принять любое судебное решение. И оспорить его на территории Украины будет невероятно сложно. На неокупованій території з'являються документи з окупованої території, з якими ні українська влада, ні відомства, ні фізичні особи, ні юридичні особи толком не знають, що робити.